Всем привет! Я Гороховатская Галина. Я приехала в Эстонию из Украины по понятным причинам. А это Светлана Колесова, моя давняя знакомая или незнакомая, не знаю, там длинная история. Мы много лет работали через интернет, а потом, когда случилась в Украине война, она меня позвала. Я — Украина, говорящая, цвета... Эстонка, русскоговорящая, я вообще непонятно кто, знаю много языков, света еще больше языков знает, но я стараюсь учить истонский язык. Света мне в этом активно помогает. Мне стало интересно, сможет ли понять Украинка истонку. Вот такое рабочее название у нас для видео: истонка, украинка. Да. И а. наоборот, тоже. Да. Вообще, самая главная глобальная цель нашего канала. Это объединение культур. Наш канал называется Украинцы в Эстонии, поэтому подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комментарии. И если вы хотите, чтобы Света отгадывала какое-нибудь слово на украинском языке, какую-нибудь каверзное. Вот да. Тихо. Это пять месяцев какой-то. Да, И подожди. Октябрь? Да подожди, ты я интерактив еще не сделала. Значит, суть такой: первый раз я показываю слово на карточке, Светлана по, по задумке, не должна отгадать. Ну, вот она уже отгадала, первое слово, но она не должна отгадать. Я даю что-то такое вот логическое, такое по, по контексту. Какие-то намеки даю. Может быть, какая-то. Наша личная история. Я туда даю подсказочки. Вот про Эстонию я там тоже писала в предыдущем видео вот в первой части, тут где-то будет ссылка, не знаю, прикреплю подсказку, или в описании будет ссылка на все части этого видео. А, в общем, я даю Светлане подсказку сначала логическую, потом в тексте в предложении, чтобы она могла понять контекст, в котором это слово употребляется. И третья контрольная подсказка это картинка. Мы играем в букварик по принципу «покажи, неси глазки». Я показываю картинку с этим словом, и Светлана отгадывает. Ну и была у нас еще четвертая контрольная в первой части, незапланированная, нарисовалась подсказка. Я говорю на эстонском языке, опять же, если я знаю это слово, потому что, я напоминаю, я учу только 8 месяцев, ну, что-то около того. Эстонский язык пока у меня один, который мечтает перейти в А2. И, собственно говоря, это этот канал для того и создавался, чтобы понимать культурные различия между нашими странами и быстрее, наконец-то, выучить этот язык. Замечательный. Вот, погнали. Это месяц. Спрашивается, какой. Понятно, что месяц. Но в предыдущем видео был один месяц. Это второй. Вот один из одиннадцати. Можешь отгадывать. Um... Ну, давай так, я сказала уже или сентябрь, или октябрь, но учитывая, что активно листья падают в октябре, наверное, это октябрь. Нет. Нет, значит, сентябрь. Нет. Ноябрь. Ноябрь. Это сейчас. В да. смысле, там уже. А, ну есть, да. Ладно. Ну, тут история с месяцами интересна. Кому... Не, не, ну смотри, ну вот то, что вот типа листья падают, это вот типа правильно, да, ну, да, это, да. А? Листопад, то есть, это опять же, то, что я говорила в первой части, это ложный друг переводчика. Листопад в русском это фактически процесс. В украинском, в белорусском, в чешском, в польском, насколько я знаю, это месяц. Причем это месяца разные, и mm -hmm. причем листопад в украинском языке тоже мигрировал, ну, то есть, месяца в месяц. Ты права, он был октябрем и, и сентябрем насколько я знаю. И у разных месяцев были тоже разные названия. Это все связано с тем, что в русском языке и в эстонском и в английском это грек, греческая римская традиция, там где у нас ну, вот это вот Марс, вот это вот. Вот это все там зашифровано. Вот эта мифология, ну, легенды mm -hmm. и мифы Древней Греции, почитайте, вот это вот все названия месяца оттуда. То Украина... Ну, короче говоря, славяне, ну, кроме русских, они решили сделать к народному календарю. И, грубо говоря, это был календарь природы, и еще, как сказать, еще точнее, с ней пассивной календарь. <таспорядок> То есть листопад приходит, все треба работать, листья сбирать и там что-нибудь с ними делать. <таспорядок> а, опять не на последнюю букву будет, да? А, ну, в украинском еще это плавающее ударение, и во многих словах 2, 3, 4 ударения закреплено литературной нормой, а в разговорных языках и в разных наречиях по местам еще разные ударения, поэтому практически листопад можно как хочешь ударять, честно. И чем хочешь. Ну, давай попробуй, если дотянешься. Так, ну ладно, давай. У листопаде для нашей. Нашей. Опять да. Опять-то еда. Ну, опять-то он ты, же е, ты же говорила, там оно ударное. Я ударное. А, прости, прости, мне надо будет это опровержение написать. Хорошо. И дисклеймер перед видео. Да. <свят> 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 для нашей родины. Родины. Родины, ага. О, смотри, я молодец. <свят> ты тублила в стрим-фракс. Так, для нашей рудыни насыщенный час. О, час, Это, подожди, это с прошлого было на время. Во, я сказала. до сына дни народжения. Молодец! Учка. Ты ты деграф прочитала идеально. Примерно. А что такое нас... Нас, насыщенный. насыщенный? Ну, чем? Сейчас много меняется. Насыщенный. Насыщенное ну, время, насыщенный. да? А, ноябрь для, для нашей ро, Родины, да? Как это? Насыщенное время? Родина, родина – это семья. А, сори. Вот ложный, ложный друг переводчика, потому что Родина – это батьки вчина, вовечизна. А это, ну, отчизна, это mm -hmm. отчизна, а родина это батькивщина. там, где живут начинают. Окей. Наверное, там у всех поголовные дни рождения. Да, да, да. У мужа и у сына. Ну, человек uh -huh. это как в этом. В эстонском пол тоже можно сказать. Минумес, типа, ну, мой мужик, мой муж значение не обязательно обикаться да. говорить не обязательно Нет. супруг это вот и в испанском там тоже есть тоже я забыла как там, ну типа мой мужик можно сказать mm -hmm. понятие не мой парень не мой там mm -hmm. партнер mm -hmm. а именно муж а есть там тоже су супруг mm -hmm. но, в общем человек это и мужчина и, и муж но не человек ну, это потому что белорусы, да. С белорусами якшаться, вот вам и, и, последствия, говоря. Ты еще со мной поякшаешься, ничего, кроме шока, гекать на и неприкативно, непрекативно эстонский, а прикативно украинский именно. Вот, читай сначала, а я поржу. <смех> <смех> Вродливый Почти бродливый. Бродливый. Okay. Ja, это надо вот так вродливый. А это какой-то это... хорошенький, да? Да, то есть это ложный друг переводчика. Я тебе начала подсказывать. Это не уродливый. Это не то, что ты подумала. Это ложный друг переводчик. Но это как прилагательное что-то, да? Какой? Какой? Уродливый. Uh -huh. Ну как и уродливый в украинском. Только если уродливый, допустим, человек или уродливый там щенок, это плохо, это некрасивый. То это другое слово обозначает. Какой-нибудь симпатичный. Да, почти. Красивый. Да? А. Чего? Симпатичный, так и будет сим симпатичный, там мылый, там еще файный, uh -huh. там много. Ну вот эти вот, как в английском, там nice. Uh -huh. там, Атрактив ну, какой-нибудь, да? Ну атрактив вот эти типа, повлекущие, привлекательные. Привлекательный. Ну знаешь, да. когда вот говорят ми-ми-ми, ню-ню-ню, сю-сю-сю, вот это вот все. А вот это именно бродливый, это именно красивый ага. человек. То есть красивый текст не может быть, дом не может быть, э, там что бродливый? рисунок не может быть. Рисунок mm -hmm. красивый. Ну, тож чоловік вродливий, рисунок, малюнок, красивий буде. Дім буде, хата буде красива, файна, гарна там. А, гарний теж красивий кстати. О, гарна, я теж знаю. Гарна дівчина, Це... вона може ще бути красива, а може просто гарна, в сенсі хороша. Mm -hmm. Mm -hmm. То, ну, там, гарно зроблена. Мама, а що означає, коли нас вродливий хлопець? Ну, тут у мене всякі язвітельні асоціації. А що таке. А... наснился. Приснился. А, приснился? Ага. А, типа, мама, что значит, если приснился красивый парень? Да, да, да. у ну, меня ты... вот это этот язвительный ответ, типа, меньше надо думать про парней и больше про учебу. Ну, вот у меня тут вродлива. Кстати, пензлик. По-эстонски какое слово? Угадай. Пензлик кисточка, пинцель, а, пинцель, прикинь, пинцель это пензлик. будет еще даже новое видео с этими самыми совпадениями, которые я нашла между русским и украинским языком, в лексических значениях. поэтому подписывайтесь на канал, ставьте колокольчик, пишите комментарии, это способствует продвижению канала, и тогда вы увидите новые видео.